Рада приветствовать вас, мои дорогие друзья. У меня на ресурсе мы продолжаем с вами цикл святочных гаданий. И сегодня у нас стучит, гремит, на пороге стоит. Что же нам стучит, что гремит? Это очень интересное, старое. Я его помню еще, я не знаю, с детства, наверное. Всегда очень нравилось это гадание. Итак, начнем. Стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь откроет, сердце успокоит. Давайте будем смотреть. Итак, стучит. Смотрите, повешенный, девятка чаш и колесница. Повешенный — это всегда зависшая ситуация. Это когда какая-то определенная остановка. Что-то шло и остановилось. Остановилось в связи с каким-то праздником, потому что это небольшой, знаете, там не свадьба какая-то, а вот как маленький пикник такой, но в удовольствие что-то, да, вот такой момент изобилия. Вы остановились, потому что вам, по сути, все хорошо. Мы остановились, у нас все классно, и мы празднуем, мы отмечаем, да, вот, что у нас все получилось. Что-то мы к чему-то шли, и у нас все получилось. Вот это то, что вот стучит, то есть уже в дверях стоит, да, собственно. Стучит, гремит. Все перевернула карты. Гремит. Посмотрите, королева чаш, мир и королева пентаклей. Гремит, то есть на подходе. Королева чаш, что мы можем сказать? Это очень романтичная женщина, нежная, да, то есть у нас впереди определенные моменты, которые мы можем сказать, что это чувственность, щедрость, проявление понимания. В связи с чем? В связи с достижением цели. Знаете, когда мы получаем то, что хотели, мы всегда становимся более расслабленными, более добрыми к близким. И также мы можем сказать, что почувствуем себя королевой благ. Вот именно вот так. Я королева благ. Я бизнес-вумен. Я все могу. Я богатая, умная, я проницательная. У меня все получается. У меня есть запас. Это женщина, у которой есть запас. То есть сначала вы остановитесь, отметите удачное завершение ваших дел. Потом будут какие-то моменты, когда вы будете проявлять свою духовность, потому что материальные подарки, они все-таки идут от того, что вы в душе щедры. Вот. Ну, по карте мир, я уже говорила, это вы достигли полной победы, полного успеха, полное достижение вашей цели. Это прекрасно. Стучит, гремит. На пороге стоит. На пороге стоит у нас трансформация. Десятка мечей. Трансформация из чего-то плохого, да, по десятке мечей это, плохая карта, это плач на могиле, когда все было плохо, и мы трансформируемся в короля пентаклей, во властелина, в авторитетного человека, в харизматичного человека. То есть, как было все плохо, вы проходите все круги и ада, и не ада, вы шли, и вот из очень плохого вы выходите в хорошую. То есть, то ли вы узнаете что-то, к чему вы шли. Вы, может быть, вы думали, что вы похоронили кого-то, да, и человек оказывается жив. Может быть, так бывает, чья-то смерть дала вам какую-то наследство, может быть, да, вот кто-то
прожил счастливую жизнь, скопил и передал вам наследство. Так тоже может быть. Стучит, гремит. На пороге стоит, дверь откроет. Дверь открывает у нас, смотрите, десятка чаш – это семейная карта. Это карта семьи, это карта удовольствия, это карта радости, это карта счастья, эмоционального такого удовлетворения. Да? Но также смотрите, между иерофантом, да, вот, мудростью стоит карта соблазна, чувственности, спокусы такой, да, неконтролируемых каких-то желаний. Это когда вот в счастливой семье все-таки случается бесребро. Вот. Но эта ситуация все-таки очень быстро приведет к духовному какому-то милосердию. Видите, вероятно, вам придется проявить доброту и такое прощение, все прощения. Видите, тут мудрый человек, который прощает. Потому что иерофант это, ну, вот, знаете, это как и священники, они такие мудрецы, так и поймут, послушают, выслушают. Вот, что-то такая какая-то ситуация. И сердце успокоит у нас. Что-то будет по судьбе. Карта высшего суда – это всегда преодоление прошлого. Да? То есть вы решите все забыть, преодолеть прошлые ошибки. И я хочу сказать, что по императору это мужская энергия, это мужество, это стойкость. Вы проявите мужество, стойкость для сохранения, для того, чтобы сохранить вашу счастливую семью. И по двоечке мечей это, знаете, вам придется пройти по острию меча, так пробалансировать, чтобы все вот те противоречивые эмоции, которые были у вас, но мы уже прочитали, да, что у вас в семье, вот карта мира, она же все-таки еще говорит о том, что ну вот, жила семья и дошла до развода, да, то есть вам придется это преодолеть, все-таки накопленные вами, но здесь, скорее всего, вот дойдя до конца расклада, я могу сказать, здесь все-таки накопленная мудрость, знания и опыт, не так материальное благо. И они вам помогут, вот как вот этому иерофанту, простить друг друга, принять, что ну вот так бывает, так случается. Да? И вот такая вот трансформация произойдет после ночных кошмаров, после того, что вы там плакали, думали, что все закончилось. Все-таки, пройдя по лезвию меча, ножа, вы победите сами себя. Вот эта вот карта, эта карта еще колесница, она еще говорит о победе разума. То есть колесница это всегда победа разума. Ой, прямо вот хочется, честно, посмотреть, еще одну карту достать. Да, смотрите, королева мечей. Королева мечей – это хозяйка снегов, это женщина строгая, себе на уме, но женщина сдержанная, с острым умом и интеллектом. То есть карта говорит, что вам нужно не поддаваться эмоциям и все-таки проявить вот всю вашу сдержанность и ум, и интеллект для того, чтобы сохранить то, что у вас есть, то, что нажито, вот эту счастливую семью, пройти вот этот страшный суд, да, когда вы судите друг друга, и все-таки оставить ячейку общества в целостности. Я вам мира желаю, пускай так и будет, потому что когда мы проявляем милосердие, то боги проявляют милосердие и к нам. Пока-пока, до новых встреч, ставьте лайки и пишите комментарии.